Спасибо тебе, дядя. Я буду скучать. Где? Спасибо тебе, дядя. Спасибо тебе, дядя. Я буду скучать. Где? Спасибо тебе, дядя. Я буду скучать. Где? Я буду скучать. Проводя многочисленные размышления, я думал о своем собственном разрушении. С точки зрения разных, конечно, форм. Размышлял о том, о сём. Выходил из дома и брал с собой тетрадь. Много не пить, меня убеждала мать. Я брал книги, тетрадь. Ну и потом приходил в кабак, где сидел одиноким котом. Я пил виски и делал заметки так, что часто казалось, как будто бы я дурак. Хотелось все бросить, пойти домой и начать забывать тебя с каждой новой строкой. И я забывал и не мог вспомнить твои черты. Путал тебя с теми, кто точно не ты. И меня просили не сходить с ума, но я никак не мог вспомнить твои глаза. И меня бросало в пот, и всего трясло. И так проходило за числом число. Так прошел еще один Новый год, а я продолжал думать о том, кто тебя ебет. И в сердце что-то кололо, я не мог понять. Я хотел прикоснуться, вдохнуть, обнять. Каждый день я искал ответ, почему я есть, а тебя нет. Друзья, подскажите, что со мной не так?